поссорились. Да уж еще. Твой выбор, только мой тебе совет. Когда ты на кого-то держишь зло, представь, что человека больше нет. Что он исчез и не будет никогда, как прежде, видеть, чувствовать, дышать. Больше не услышать те слова, которые так хотел сказать. И будет все равно, кто виноват. Ничтожно станет ссора в этот час. Прости, на ветер сотню раз подряд. Ну что же ты? Не лучше ли сейчас? Нам надо научиться просто жить. Жить без желания все начать сначала. Знаешь, чтобы искренне любить, так много времени и так ничтожно мало. Обиду держишь, дуешься еще. Твой выбор только мой тебе совет. Когда ты на любимую держишь зло, представь, что их на свете больше нет.